Привет. Вот смотри, руль стоит ровно. Вот стук был, вот, например, вот в таком положении я куда-нибудь выруливаю, и вот в этом положении вот так вот делаешь, она стучала. Стучала где-то в районе центрального замка. Сейчас жестко поменял, жестко, никаких ни стуков, ничего. То есть и вот стучало, то есть при выворачивании, то есть и вот так вот подрачиваешь его, и он стучал. Ну, примерно по ощущениям, где-то в районе замка получается. В районе вала вот рулевого. А вот когда в ровном положении, вот так, то есть то не стучал. То есть стучал, когда была нагрузка на мотор. То есть когда он вращал, ну то есть когда была нагрузка. То есть вот при нагрузке она постукивала. То есть. Ну вот как-то так. Если поможет, буду рад.